была маленькая девочка. Мать любила ее без памяти, а бабушка еще больше. Ко дню рождения внучки подарила ей бабушка красную шапочку. С тех пор девочка всюду в ней ходила. Соседи так про нее и говорили: «Вот, красная шапочка идет». Как-то раз испекла мама пирожок и сказала дочке: «Сходи-ка, красная шапочка, к бабушке, снеси ей пирожок и горшочек масла, да узнай, здорова ли она». Собралась красная шапочка и пошла к бабушке. Идет она лесом, а навстречу ей серый волк. «Куда ты идешь, красная шапочка?» – спрашивает волк. «Иду к бабушке и несу ей пирожок и горшочек масла». «А далеко ли живет твоя бабушка?» «Далеко», – отвечает красная шапочка. «Вон в той деревне, за мельницей, в первом домике с края». «Ладно», – говорит волк, – «я тоже хочу проведать твою бабушку. Я по этой дороге пойду, а ты ступай по той. Посмотрим, кто из нас раньше придет». Сказал это волк и побежал, что было духу, по самой короткой дорожке. А красная шапочка пошла по самой длинной дороге. Шла она не торопясь, по пути останавливалась, рвала цветы и собирала букеты. Не успела она еще до мельницы дойти, а волк уже прискакал к бабушкиному домику и стучится в дверь. Тук-тук. «Кто там?» — спрашивает бабушка. «Это я, внучка ваша, красная шапочка», — отвечает волк. «Я к вам в гости пришла, пирожок принесла и горшочек масла». А бабушка была в то время больна и лежала в постели. Она подумала, что это и в самом деле красная шапочка, и крикнула: «Дерни за веревочку, дитя мое, дверь и откроется». Волк дернул за веревочку, дверь и открылась. Бросился волк на бабушку и разом проглотил ее. Он был очень голоден, потому что 3 дня ничего не ел. Потом закрыл дверь, улегся на бабушкину постель и стал поджидать красную шапочку. Скоро она пришла и постучалась. Тук-тук. «Кто там?» — спрашивает волк. А голос у него грубый и хриплый. Красная шапочка испугалась было, но потом подумала, что бабушка охрипла от простуды, и ответила: «Это я, внучка ваша, принесла вам пирожок и горшочек масла». Волк откашлялся и сказал потоньше: «Дерни за веревочку, дитя мое, дверь и откроется». Красная шапочка дернула за веревочку, дверь и открылась. Вошла девочка в домик, а волк спрятался под одеяло и говорит: «Положи-ка, внучка, пирожок на стол, горшочек на полку поставь,
а сама приляг рядом со мной. Красная шапочка прилегла рядом с волком и спрашивает: «Бабушка, почему у вас такие большие руки?» «Это чтобы покрепче обнять тебя, дитя мое». «Бабушка, почему у вас такие большие уши?» «Чтобы лучше слышать, дитя мое». «Бабушка, почему у вас такие большие глаза?» «Чтобы лучше видеть, дитя мое». «Бабушка, почему у вас такие большие зубы?» «А это чтобы скорее съесть тебя, дитя мое!» Не успела красная шапочка и охнуть, как волк бросился на нее и проглотил. Но, к счастью, в это время проходили мимо домика дровосеки с топорами на плечах. Услышали они шум, вбежали в домик и убили волка. А потом распороли ему брюхо, и оттуда вышла красная шапочка, а за ней бабушка, обе целые и невредимые. Жили-были муж да жена, и были у них дочка Машенька да сынок Ванюшка. Как-то раз поехали отец с матерью в город, а Маше велели забраться младшим приглядывать. Посадила Маша Ванюшку на травку под окном, а сама на улицу подружка побежала. Откуда ни возьмись, налетели гуси-лебеди, подхватили Ванюшку, посадили на крылья и унесли. Воротилась Маша, глядь, братца нету. Ахнула она, кинулась туда-сюда, нигде Ванюшки не видно. Кликала она, кликала: «Братец!» Не откликается. Стала Маша плакать. Да что поделаешь, сама виновата, сама и найти братца должна. Выбежала Маша в чистое поле, глянула по сторонам, метнулись вдалеке гуси-лебеди и пропали за темным лесом. Догадалась Машенька, что это они унесли ее братца, бросилась догонять их. Бежала-бежала она, видит, стоит в поле печка. Маша к ней: «Печка, печка, скажи, куда гуси-лебеди полетели?» «Подбрось меня, дровец», — говорит печка. «Тогда скажу». Маша поскорее дров нарубила, в печку подбросила, та и указала ей, в какую сторону бежать. Побежала Маша дальше. Видит, стоит яблоко. Вся румяными яблочками увешана. Ветки до самой земли склонились. «Яблоня, яблоня, скажи, куда гуси-лебеди полетели?» «Стряси сперва мои яблочки, а то стоять тяжко». Стрясла Маша яблочки наливные. Яблони ветки раскидистые подняла. Листочки зеленые расправила. Машеньке путь дорогу указала. Бежит Маша дальше. Видит, течет молочная река, кисельные берега. «Молочная река, кисельные берега, куда гуси-лебеди полетели?» «Упал в меня камень тяжелый», — отвечает речка. «Мешает молоку дальше течь. Сдвинь его, девочка, в сторону. Тогда скажу». Сдвинула Маша камень. Зажурчала речка. Сказала Маше, куда ей бежать, где гусей-лебедей искать. Бежала-бежала Маша и прибежала в дремучий лес. Смотрит — избушка на курьих ножках. В избушке той
Баба-Яга сидит, пряжу придет, а Ванюшка возле крылечка золотыми яблочками играет. Подкралась Маша тихонько к избушке, схватила братца и домой бросилась бежать. Глянула Баба-Яга в окно, нету мальчика. Кликнула она гусей-лебедей: «Скорей, гуси-лебеди, летите в погоню!» Взвились гуси-лебеди под облака, закричали, полетели. А Маша бежит, несет братца, ног под собой не чует. Глянула назад, гусей-лебедей увидала, что делать. Побежала она к молочной реке, кисельным берегам. А гуси-лебеди кричат, крыльями хлопают, нагоняют ее. «Река, река, кисельные берега!» – просит Маша. «Спрячь нас!» Речка посадила ее с братцем под крутой бережок. От гусей-лебедей спрятала. Гуси-лебеди покружились, покружились. Машу не увидели, мимо пролетели. Вышла Маша из-под крутого бережка, поблагодарила речку и дальше к дому побежала. А гуси-лебеди увидали ее, воротились. Летят навстречу, крыльями хлопают. Подбежала Маша к яблоне. «Яблонь, яблонька, спрячь нас!» Яблоня заслонила ее густыми ветками, прикрыла зелеными листочками. Гуси-лебеди покружились, покружились, не нашли Машу и Ванюшку. Бежит она, несет братца. Уж недалеко и до дома. Да на беду гуси-лебеди снова увидали ее и ну за ней гогочут, налетают, крыльями над самой головой машут. Того гляди, Ванюшку из рук вырвут. Хорошо, что печка рядом. Маша к ней: «Печка, печка, спрячь меня!» Печка ее спрятала, заслонкой плотно закрыла. Гуси-лебеди к печке подлетели и давай заслонку открывать, да не тут-то было. Сунулись, крылья сажей испачкали. Покружились они, покружились, покричали, покричали, да так ни с чем. Бабе-Яге в дремучий лес и воротились. А Маша с братцем вылезли из печки, поблагодарили ее и пустились домой во весь дух. Дома умыла Маша братца Ванюшку студенной водицей, причесала гребешком, посадила на лавочку, сама рядом села. Тут скоро и отец с матерью из города вернулись, гостинцы привезли. Жили себе дед да баба. Дед говорит бабе: «Ты, баба, пеки пироги, а я поеду за рыбой». Наловил рыбы и везет домой целый воз. Вот едет он и видит: лисичка свернулась калачиком и лежит на дороге. Дед слез с воза, подошел к лисичке, а она не ворохнется, лежит себе как мертвая. «Вот будет подарок жене», — сказал дед, взял лисичку и положил на воз, а сам пошел впереди. А лисичка улучила время и стала выбрасывать полегоньку из воза все по рыбке да по рыбке, все по рыбке да по рыбке. Повыбрала всю рыбу и сама ушла. «Ну, старуха, — сказал дед, когда пришел домой, — какой воротник привез я тебе на шубу? Где?» «Там, на вазу, и рыба, и воротник». Подошла баба к возу, ни воротника, ни рыбы, и начала ругать мужа: «Ах
ты такой-сякой? Ты еще вздумал обманывать?» Тут дед смекнул, что лисичка-то была не мертвая. Погоревал-погоревал, да делать нечего. А лисичка собрала всю разбросанную по дороге рыбу в кучку, села и ест себе. Навстречу ей идет волк. «Здравствуй, кумушка!» «Здравствуй, куманек!» «Дай мне рыбки!» «Налови сам, да и ешь!» «Я не умею!» «Эка ведь я же наловила!» «Ты, куманек, ступай на реку, опусти хвост в прорубь. Рыба сама на хвост нацепляется. Да смотри, сиди подольше, а то не наловишь». Волк пошел на реку, опустил хвост в прорубь. Дело-то было зимою. Уж он сидел-сидел, целую ночь просидел. Хвост его и приморозило. Попробовал было приподняться, не тут-то было. Эка, сколько рыбы привалило, и не вытащишь, думает он. Смотрит, а бабы идут за водой и кричат, завидя серого: «Волк, волк, бейте его, бейте его!» Прибежали и начали колотить волка. Кто коромыслом, кто ведром, кто чем попало. Волк прыгал, прыгал и оторвал себе хвост. Пустился без оглядки бежать. «Хорошо же, — думает, — уж я тебе отплачу, кумушка». А лисичка-сестричка, поевши рыбки, захотела попробовать, не удастся ли еще что-нибудь стянуть. Забралась в одну избу, где бабы пекли блины. Да попала головою в катку с тестом, вымазалась и бежит. А волк ей навстречу: «Так-то учить меня! Меня всего исколотили!» «Эх, куманек, — говорит лисичка-сестричка, — у тебя хоть кровь выступила, а у меня мозг! Меня больней всего прибили, я на силу плетусь!» «И то правда, — говорит волк, — где тебе, кумушка, уж идти? Садись на меня, я тебя довезу!» Лисичка села ему на спину, он ее и понес. Вот лисичка-сестричка сидит, да потихоньку и говорит: «Битый не битого везет, битый не битого везет». «Что ты, кумушка, говоришь?» «Я, куманек, говорю, битый битого везет». «Так-то, кумушка, так». Были старик со старухой. Вот как-то раз старик и просит старуху: «Испеки мне, старая, колобок». «Из чего испечь-то? Муки нет?» «Эх, старуха, а ты по амбару полети, по сусекам поскреби, глядишь, и наберешь муки на колобок». Старуха перечить не стала, так и сделала. По амбару помела, по сусекам поскребла, и набралось муки горсточки две. Замесила она тесто на сметане, скатала колобок и посадила его в печь горячую. Испекся колобок, стал пышный да румяный. Вынула старуха его из печи и поставила на окошко студиться.
надоело колобку на окошке лежать. Он и покатился с окошка на лавку, с лавки на пол, да к двери. Перепрыгнул через порог в сени, из сени на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, из ворот на дорогу, все дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, косой, я тебе песенку спою!» Заяц уши свои поднял, а колобок весело запел. «Я колобок, колобок, по амбару метем, по сусекам скребем, на сметане мешом, в печку сажен, на окошечке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, зайца, нехитро уйти!» И покатился колобок дальше. Только заяц косой его и видел. Катится колобок по узкой тропинке, а навстречу ему серый волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку веселую спою!» «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печку сажен, на окошечке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волка, нехитро уйти!» И покатился колобок дальше, только его серый волк и видел. Катится колобок по лесной тропинке, а навстречу ему медведь косолапый идет. Хворост ломает, шишки сбивает, кусты к земле гнет. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Где тебе, косолапому, съесть меня? Послушай лучше, медведь, мою песенку!» «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешен, в печку сажен, на окошечке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, и вовсе уйду!» И покатился колобок дальше. Медведь только вслед ему посмотрел. Катится колобок по извилистой дорожке, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок! Ах, какой же ты кругленький да румяненький! Куда это ты катишься? Куда путь дорогу держишь?» Колобок обрадовался, что его похвалили, остановился и запел лисе свою песенку. «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешен, в печку сажен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, и подавно уйду!» А лиса слушает песенку, да все ближе подкрадывается. Хотел колобок покатиться дальше, да лиса и говорит: «Ах, какая славная песенка! Только вот беда, старая стала, голубчик, совсем плохо слышу. Сядь, колобок, ко мне на носок, да пропой еще разок погромче!» Вскочил колобок лисе на нос и запел: «Я колобок, колобок,
по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешан. Погоди, колобок, остановила его хитрая лиса. Чудесная песенка, да все равно слов не разобрать. Сядь, дружочек, ко мне на язычок, да пропой последний разок. Колобок мигом прыгнул лисе на язычок и снова запел. Я колобок, колобок, а лиса его оп и съела. Милый желтенький цыпленок только вышел из пеленок, а вернее из яйца. Посмотрите на мальца. Га-га-га, гогочет гусь. Я его остерегусь. Тянет шею недовольно и шипит, и щиплет больно. Кря-кря-кря. Совсем не шутка, сполошилась мама утка. Созывает детвору, разбежались по двору. Все утята кто куда, не найти их, вот беда. Петушок. Ку-ка-ре-ку, не лежите на боку. Всем давно пора вставать. Солнце встало, хватит спать. Курочки взлетели вместе и уселись на насесте. Ко-ко-ко, в гнезде наседка. Значит, скоро будут детки. Это кто раскрашен ярко? Птица редкая, цесарка. Ходят голуби по крыше и летят все выше, выше. Голубь – птица-почтальон, доставляет письма он. Это кто такой сердитый? Чуть подальше отойди ты. Лучше уж издалека посмотри на индюка. Продолжает птичью тему быстроногий страус Эму. Но живет он не у нас, он в Австралии сейчас. Представитель жарких стран, с клювом-сумкой пеликан. Он известный рыболов, в клюве прячет свой улов. Как удивленно птичий двор глядит на молодца! Ведь раньше братьев и сестер он вышел из яйца. Цыпленок скорлупу пробил, смелее пташки нет. Представьте, сколько нужно сил, чтоб выбраться на свет. Сказала курица сынку: учись кричать кукареку. Пускай цыпленок ты пока, но превратишься в петушка. Желтые утята, мокрые ребята, на реке играли, крякали, ныряли. Мы друзья. С виду мы не очень схожи. Петька толстый, я худой. Не похожи мы, а все же нас не разольешь водой. Дело в том, что он и я закадычные друзья. Все мы делаем вдвоем, даже вместе отстаем. Дружба дружбою, однако и у нас случилась драка. Был, конечно, важный повод. Очень важный повод был. Помнишь, Петя, что-то Вова позабыл, и я забыл. Ну, неважно. Дрались честно, как положено друзьям. Я как стукну, я как тресну. Он как даст, а я как дам. Скоро в ход пошли портфели, книжки в воздух полетели. Словом, скромничать не буду, драка вышла хоть куда. Только смотрим, что за чудо, с нас ручьем бежит вода. Это Вовкина сестра облила нас из ведра. С нас вода ручьями льется, а она еще смеется. Вы действительно друзья! Вас водой разлить нельзя. Познакомьтесь, это ёж.
на колючий мяч похож. Нацепил себе на бок и в нору понес грибок. Беленький зайчишка, маленький трусишка, если вдруг услышит хруст, сразу прячется под куст. У енота много дел, все за день он не успел, зато елку нарядил и зайчишку пригласил. Лисичка, рыжая плутовка, гусей и кур ворует ловко, собак охотничьих боится и злого волка сторонится. Олененок вместе с мамой любовались панорамой. К ним две птички прилетели и на рожки к маме сели. Медвежонок так устал, что весь день лишь только спал. А устал он от того, что не делал ничего. Белка на сосне живет, шишки спелые грызет, а орешки и грибы запасает для зимы. По ночам сова летает, жителей лесных пугает. У нее горят глаза, для мышей она гроза. Лишь сова в дупле не спит, до утра во тьму глядит и кричит: «Ку-ку, ку-ку! Ночью спать я не могу». Муравьишка торопился в муравейник свой. Чтобы спать в своей кроватке, он спешил домой. Кто там прячется в кустах и дрожит от страха? Ах! Длинноухий серый зайка, на полянку вылезай-ка! Рядом с речкой два бобра без пилы и топора пилят дерево вдвоем, будут строить новый дом. Здесь в лесу медведь живет, ест малину, любит мед, бродит по лесной дороге, а зимою спит в берлоге. Что за зверь по лесу рыщет? Волк себе добычу ищет, а поймает — не отдаст. Серый страшен и зубаст. Посадил дед репку и говорит: «Расти, репка, сладкая-сладкая, расти большая-пребольшая». Выросла репка сладкая и большая-пребольшая. Пошел дед репку рвать. Тянет-потянет, вытянуть не может. Позвал дед бабку. Бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала жучка кошку. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала кошка мышку. Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, и вытянули репку. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец.